Только с безопасными бритвами жилет такая ситуация. Я ни в одной другой категории товаров не видел такой монополии, как в жилете. То есть, ну, даже вот если вы уже хотите не э, такую бритву, не ручную, да, а, например, электрическую, вы же не приходите, там только одна торговая марка. Ну, не 10, ну 2, 3, 4, вы между ними выбираете. Да, они один хрен все одинаковые, но их много, есть выбор, и они друг друга толкают по ценам. А когда ты приходишь в бритву себе брать безопасную, смотришь, есть жилет и все. Ну и нету больше ничего. Ну, какой-то непонятный биг, да, который вообще-то ручки делал одноразовые там. И тут э, каким-то боком делал там самые дешевые бритвы. Ну, короче, не то. Ну, ну нету такой второй компании. Нету такой второй категории товаров, что ты приходишь там кетчупов дофига. Да, есть в услугах такое там, допустим, там есть Google, да, что ты как бы, ну там может в Китае есть Байду, в России Яндекс, а вообще Google монополист. В услугах еще есть такое. Но именно в товарах, вы же приходите, кетчуп, там несколько наименований, да любую, все, кроме брит, тут же рядом, ты же идешь, по, там где продают косметику, да, пока идешь к бритвам. Шампуни, пожалуйста. Все равно 2-3 крупных производителя между собой конкурируют. Плюс еще там четвертое, пятое, шестое место. Да любую нишу. И только в жилете, ты... в бритвах ты видишь жилье. И потом опять же технологии, что супер современные. Нет. Но для меня вот секрет успеха непонятен абсолютно. То есть, чего, что там? Супер товар уникальный? Нет. Технология уникальная? Нет. Крутая реклама? Нет. То есть, я не знаю, почему так.